Праздники и все ритуалы без Бога, то есть без сути, внутренности и содержимого, которое вложил Бог, без Слова Божьего и истины Иисуса, просто теряют смысл. Поэтому Израиль неоднократно страдал, делая какую-то форму, но нарушая Слово Божие. Бог говорит: «Где ваша справедливость, правда? Где ваше богопознание, ведение и исполнение воли Божьей?» Люди уклоняются от этого, но зато они всегда создают какие-то праздники и ритуалы. И сегодня празднуется много православных праздников, и люди следят за их соблюдением. Но Иисус, придя, сказал фарисеям, которые отмечали торжества, об их проблеме: «Вы оставили суд, справедливость, милость, любовь и веру. Вы не верите в Слово Божье и придумываете что-то свое». Эта проблема сопровождает всех верующих, евреев и неевреев, на протяжении всего существования.